to be all ears. И теперь слушайте, как никогда. Tukaram said, if you're lying down and chanting, Lord will come and sit next to you. Тукарам говорит, что если вы лежа повторяете святое имя, Господь придет и сядет рядышком с вами. If you're sitting and chanting, Lord will come and stand next to you. Если вы сидя повторяете Махамантру, то Господь станет рядом с вами. If you're standing and chanting, listen to this one. Если вы стоите и повторяете, вот это внимательно услышьте. Don't be wallflowers. If you're standing and chanting, the Lord will come and dance with you. Если вы стоя повторяете Махамантру, то Господь станет танцевать рядом с вами. And if you're dancing and chanting, Lord will come and embrace you. А если вы танцуете и повторяете мантру, Господь придет и обнимет вас. Let's see what happens. Давайте посмотрим, что сегодня произойдет. I can't sing too long because I'm supposed to be halfway to Delhi right now. Я слишком долго не смогу петь, я уже должен быть на полпути в Дели сейчас. Но я не смог себе отказать в таком удовольствии. Думаю, что здесь происходит? Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Krishna,
Спасибо.